В результате этого выбора Европа будет уничтожена. У нас просто не будет другого выхода. И если мы не закроем тему Украины, то у нас возникнут проблемы и с Казахстаном, и с Арменией. Вот. Когда начинались все эти операции, вот, то нам никто не говорил, что город Белгород будет обстреливаться. Он превращен в фактически в мишенное поле. Кремлийского пропагандиста Владимира Соловьева снова бомбит. Той вже, ймовірно, соти раз погрожує знищити Європу ядерним ударами, але цього разу привіт обрав просто неймовірний. Виявляється, Україна завдаватиме ядерних ударів по хімічних заводах та атомних станціях на території Росії, що призведе до катастрофи. Тому в Росії не стається вибора, крім як відповісти на це знищенням Європи. Особливо погрожує той Франції та Німеччині. Шведські самоліти будуть обслужувати шведські экипажа. Ясно, что потом, кроме F-16, пойдут грифоны. Ясно, что пилоты будут иностранцы. Та жалкая горсточка, которая показана якобы украинских пилотов, ни о чем. Очевидно, что будет сказано, что в связи с ядерной угрозой, которую мы видим со стороны России, считаем возможным, например, та же Франция скажет, предоставить свои ядерные боезапасы Украине. А дальше Украина пусть сама распоряжается ими, как считает нужным, после чего будет попытка нанесения ядерного удара по территории России. Ну, это, по крайней мере, то, что прослеживается логика, потому что страны, иначе, выдавать такой набор, этого не делают. Так, Необход... да, кстати, надо отметить, что нет никакой нужды даже непосредственно использования ядерного оружия. Потому что есть вот этот атакующий контур используют разнообразное дальнобойное оружие, которое нанесут удары по нашим химическим заводам, атомным электростанциям, то уровень бедствия может быть такой, как мы рассматривали в случае поражения, например, в территории Израиля. Это может быть сильнейшее воздействие. Это неизбежно ставит нашу страну перед необходимостью делать выбор. В результате этого выбора Европа будет уничтожена без всяких сантиментов, без всяких переживаний. Без... У нас просто не будет другого выхода. Потому что наша концепция ответа на встречного удара подразумевает нанесение удара. При этом не надо недооценивать возможности военно-воздушного флота НАТО. Надо понимать, что количество тех же самых самолетов 16 очень велико. И надо понимать, что Запад сделает все, чтобы уничтожить Россию. При этом Америка очень грамотно отходит, оставляя вместо себя Европу, которая будет уничтожена. При этом ну, на сдачу то, что пойдет Прибалтика, Польша и там Скандинавы, это очевидно. Но, конечно, невольно две страны, которые вынуждены будут полностью на себе испытать всю мощь российского оружия и возмездия, это будут Франция и Германия. Франция, потому что там есть свое ядерное оружие. Германия, потому что используется американцами как база, где находятся ядерные заряды. На початку мріяли взяти Київ за три дні, потім хотіли захопити Харків, а тепер бояться, що Україна завдасть ядерного удару. Російська пропаганда просто нещадна до здорового глузду. І чергова маніпуляція від речниці МЗС РФ Маши Захарової та заявила, що цитую на тлі великих провалів зсу під Харковом київський режим прагне зігнати свою злість і відігратися на мирному населенні Росії. Як відомо, одне із завдань російської пропаганди це максимально демонізувати Збройні сили України в очах російського населення, що своєю чергою має його мобілізувати перед спільним ворогом. Крім того, сили оборони наразі зупинили наступ у Харківській області та проводять відповідні заходи з відбиття раніше втрачених позицій. На фоне крупных провалов СУ под Харьковом киевский режим стремится выместить свою злобу, отыграться на мирном населении России, подвергая его обстрелам из различных видов натовского вооружения. При этом западные страны, ну, буквально не замечая террористической деятельности своих украинских подопечных, публично поощряют их наносить удары по российским регионам. Ответ российских вооруженных сил на подобные действия каждый раз следует. Так будет и впредь. Эти ответы соразмерны безопасность россии будет обеспечена в том числе как заявил 28 мая президент российской федерации за счет создания санитарной зоны на украине теперь после рубрики преступления как вы знаете всегда идет рубрика наказания суды российской федерации на основании доказательств следственного комитета россии продолжают выносить приговоры украинским боевикам которые совершили тяжкие преступления против мирных граждан часом депутат Госдумы РФ Петр Толстой уже открыто заявляет, что после Украины будет Казахстан и інші страны СНД, которые считают, что они є независимыми. У нас проблем-то масса. Просто все ждут, чем закончится тема Украины. Наблюдают. И если мы не закроем тему Украины, то у нас возникнут проблемы и с Казахстаном, и с Арменией, и с другими странами, которые нас окружают. Даже с Казахстаном, вы считаете? Ну, конечно. Почему? Ну, посмотрите на то, что происходит сегодня в Казахстане в плане, так сказать, отстраивания некоего казахского государства. Какая там расцветает национальная мифология по поводу независимости, по поводу перехода на латиницу. Там очень много всего интересного, если вы так вглядитесь повнимательнее. Беларусь тоже называет себя державой со своей мовою и кордонами. Ей теж за теорию погроз Толстого загрожує конфликт та денацифікація. И слава богу, все тихо и спокойно. Так росіяни відповідають на запитание. А... Чи безопасно жить в России? Я себя чувствую защищенной. Смотря как себя вести в этой стране. Если бы за границей мне ездить, то нормально. Никогда не опасно было. Никогда и сейчас не опасно. Нет, совершенно. В нашей стране абсолютно безопасно живется. Опасно, не опасно, но, ну, мне кажется, более безопаснее, чем в Украине более безопаснее, чем в Украине. В России, мне кажется, жить более безопасно. Я бы не сказал, как опасно. Вот, слава богу, все тихо, спокойно. Да. Нужно просто верить в Россию, и будет все хорошо. Надо просто относиться к этому нормально, без всякого кипиша. Относиться как... Ну, пришла такая беда. Нужно просто взять себя в руки и... Ситуацию эту перебороть. И победа будет за нами, без вопросов. Потому что у нас есть ядерное оружие. И мы очень сильны, и мы Гитлера победили в свое время. Понимаете? И вот поэтому, мне кажется, нашу страну никто не возьмет никогда. Сколько пытались, пытались. Все равно и татаро-монгольская ига было все время. Но никто никого не возьмет. Россию невозможно, просто невозможно взять. Дай бог, что все это закончилось, если что-то угрожает, на ваш взгляд. Ну, не мне не? кажется, нормально все спокойно. Я бы сказал, Особый суеты нигде не чувствуется. Как говорится, все идет спокойно, и ночью спишь спокойно. Службы работают нормально. Но послушайте, что говорят белгородцы. Сдается, а, они живут не тихо, не, не спокойно. Ну, нормальное явление, война идет, товарищи, война идет на нашей территории. Вот, дроны летают по сельской местности, как хотят. Вот, когда начинались все эти операции, вот, то нам никто не говорил, что город Белгород будет обстреливаться. Он превращен фактически в мишенное поле, где стреляют всеми видами вооружения. И все это ловят граждане простые, у которых нет никакой защиты. То есть они не являются участниками этих операций военных. Они просто выступают в роли жертв. Владимир Владимирович начинал от имени народа. Но что-то про безопасность для города Белгорода, да как-то вопрос этот не решен. Вот, в реальности для простого народа. Поэтому народ, кто может, у кого есть здоровье и деньги, они производятся на эвакуацию. И получается, что народа съехало столько, что если раньше я ехал с середины города до Харьковской говорят, час в пробках, то сейчас происходит, что никаких пробок нет. Ну вот вам вкратце показатель. Если работаешь на работе какой-то хорошей, вот, а начинается обстрел, автобус останавливается, все, ты на работу не попал, то естественно такого работника никто не будет держать. Поэтому весь малый бизнес накрылся медным тазиком. Те суммы, которая пишет Волков, там 400 миллионов пришло на поддержание малого бизнеса. Я не знаю, куда они доходят. Вот, я спрашивал многих эм, малых предпринимателей, которые продавали. Ну, вам хоть как-то снизили сумму арендной платы. Все только плечами пожимают, и ну, пришли такие деньги. Никак. А сумма не снизилась. Ну, получается, люди съехали, оборота нет, то есть малый бизнес полностью, пачтеша з до тобто, що там з большого крупного бізнеса. А це результат того, що більшість населення Росії підтримує війну, підтримує свого царя і нічого з цим не збирається робити. Друзі, на цьому ставимо крапку. Обов'язково напишіть ваш коментар, все що думаєте про це, і чекайте на наступний випуск.